Лапка, точнее Диана. Мое настоящее имя Диана, как вы знаете. Да, я назвала себя Лапкой. Сейчас я играю в anomaly. Так как у меня не записался голос, извините. Я такая ленивая, что я решила не записывать заново эту игру. И, пожалуйста, не уходите, если я буду молчать. Некоторые разы я буду, конечно же, вам отвечать на всякие штучки. И, точнее, я буду говорить что-то. Некоторые, как вы видите, я буду молчать постоянно. Как вы видите, все именно так и будет. Я буду немного молчать, я иногда заикаюсь, как вы знаете. Сорян. Вы знаете, всякие штуки. Так что не делайте такого, что не пишите мне комментарии вот такого рода. Почему у тебя голос не записался? Ты что, нищенка такая, что у тебя нет микрофона и так далее? Пожалуйста, не пишите. Мне будет неприятно, если вы будете это писать. И снова слушайте эту музыку, пока я буду проходить эту игру. Вам нравится мой голос, то тогда я, скорее всего, напишу некоторые озвучки с моим голосом. Надеюсь, вам они понравятся. Либо вы напишите, что напиши озвучку, пожалуйста, комикс какой-то по какому-то фандому. Я не знаю, с моим голосом что-то. Можете делать какие-то эдиты со мной, делайте что захотите. Мне очень будет приятно, если вы будете со мной всегда. Либо просто поставьте лайк и подпишитесь на канал. Либо просто подпишитесь, либо просто поставьте лайк. Спасибо, что вы слушали это.
добавить звездочки, потому что я обожаю звездочки. Это моя самая любимая фигура. Не сердечки. Сердечки это не самая моя любимая. Я вообще практически их не люблю, но я просто чертовски обожаю Куроми, звездочки, всякое такое вот связанное что-то с Куроми. Я это обожаю. Если вы будете делать эдиты, пожалуйста, делайте это с Куроми, либо с звездочками. Большое спасибо.